Um UA, про головне. Первый бесстрашный европеец при этом уже нашелся. Зовут европейца Барель. Перед началом встречи глав МИД Евросоюза советник, садовник, призвал, разумеется, как он часто говорит, во благо мира – Разрешить бить по России натовским оружием и привлечь авиацию НАТО для перехвата российских ракет? Да. Но это, я это не могу принять вообще. Это, ну, то, уме... то есть, уме... какие-то. Это... То есть сейчас вот втор... враг вторгся на территорию там уже там больше тысячи квадратных километров контролирует. По... под 100 населенных пунктов 80 с чем-то, вроде как. А... Несколько тысяч человек вроде оказались на этой территории. 10 километров в сторону, чиновники говорят, ага, может, поворуем еще, Петрович? Смотри, бабки поступили, нахрена нам окоп-то рыть? Да? Нахрена нам маскировочные сети плести? Это что за люди, Дима? Но что это такое? Это, это аналог, я много раз говорил, у нас пытаются нам навязать параллели с Великой Отечественной войной, которые, ну, не, ну это натягивание сапоги на глобус. За такое должны расстреливать, прости. За такое должны расстреливать, да. если это параллель с Великой Отечественной. Поэтому очень классически вписывается параллель с Первой мировой. Все, что у нас множество из того, что мы видим, это параллель абсолютно идентичный с Первой мировой войной. Мародерство в тылу, саботаж, э, воровство. Э, и, и рядом же с этими убогими явлениями э, можно найти героизм, самопожертвование. Преданность Родине. И все это смешивается. Это, это, я еще раз говорю, это аналог Первой мировой войны. О каких параллелях с Великой Отечественной? Если бы у нас была, была Великая Отечественная, эти люди, как ты правильно сказал, они бы к стенке их бы уже поставили. У нас ну, появились оно... бы свои генералы Павловы, которых бы расстреливали за 41 год. Ну, о чем? То, как оно смешивалось в Первую мировую войну, потом оно разделилось на гражданскую войну, и потом они друг друга рубили со страшной силой. А ты упомянул множество вопросов к администрациям. Возникает местного, регионального, федерального уровня. Вот ты можешь озвучить какие-то аспекты, что конкретно в действиях власти ты считаешь недоработанным? Человеческий фактор. Само отношение власти к происходящему, это альфа и омега, что называется, на того, как относятся местные к власти. Я был в Белгороде, я рассказывал уже, и я туда приехал с достаточно критическим отношением к губернатору Гладкову. Был ряд моментов, которые меня, так сказать, настораживали и позволяли мне, как мне тогда казалось, критиковать его. И меня сами жители Белгорода. Разубеждали в этом. То есть они говорили, нет, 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 подожди, Дима, ты здесь перегибаешь палку. Вот он может спокойно идти с женой по парку, под... без всякой охраны, подходить, разговаривать, общаться. Есть недостатки, безусловно, есть недостатки. Никто же с этим не спорит. Но изначально само отношение Гладкова к происходящему разительно отличается от отношения Смирнова к происходящему, исполняющему губерна обязанности губернатора. Да? Про да, старовой Все, все я познается, вообще вообще, все познается в сравнении. Да, да, и, все познается в сравнении. И там мне ни, ни, ни разу никто в Курской области не сказал: Дима, вот обрати, пожалуйста, внимание вот, на этого руководителя. Вот. Достойный человек. Мне никто этого ни разу не сказал. Ни о Мэри Курчатова, ни о Мэри Курской, ни о губернаторе Курской области. Вообще ни разу не слышал. Безусловно, где-то, наверное, есть эти люди. Но я их не видел. Зато критики я видел там по самой э, что называется, не балуйся. Да. Да. И на всем этом фоне у нас концерта шамана. За 16 за... миллионов. Ты видел, что власти ответили? Нет, я не что там чиновники, чиновники сказали, а, но ну это же копейки в масштабе страны, в масштабе нашего бюджета. На помощь от затопления выделено уже 3 миллиарда, а тут какие-то 16 миллионов, это, это, чепуха, этого мы не заметим. Ну а зараз Игорь Романенко, засновник благодейного фонда «За небо Украины», заступник начальника штаба Збройных сил Украины в 2006-2010 годах, генерал-лейтенант, уже есть с нами. Пане Игорь, витаем вас. Витаю вас. Пане Ігорю, де Гардіан написав, посилаючись на е джерела українські, мовляв, що така думка є, що Росію може схилити до переговорів загроза ударів по Москві і по Санкт-Петербургу. І для того вони просять партнерів, особливо американців, щоб ті дали дозвіл. На те, аби можна було бити Storm Shadow е, далекобійними ракетами, а ракети британські, але там є комплектуючі американські і саме треба благословіння від американської влади. Як на вашу думку, чи справді ця стратегія може бути правильною? Чи це переконає Росію мені дуже добре, якби для мене як фахівця, згадати час перед війною, коли там я вривався на? 60 хвилин до Скабєвої, і мав можливість, поки не захлопують, не затопують, дати інформацію, тому що вони говорили про наш ніптун, нікчем, це тільки на папері і так далі. А ми відповідав я. Я там був на іспитах, наприклад, говорив, що це, це вже комплекс, він потужний, розростається. І взагалі ми йдемо по програмі, розвиваємося, і буде зброя, коли будемо діставати. До Москви до Санкт-Петербурга, а взагалі завдання маємо, щоб це було аж до Урала. Ну після цього там у них режисура все остаточно захлопили, затопила, але я вирив їм цим в ефірі глибинному народу для цього собственно, і туди виривався, і, і ну це і інше питання там. Питання ж не в тому, щоб її переконати питання добиратися, щоб вони знали, що це ми зробимо, і ми це робимо і зараз уже зробили що до Москви і до Санкт-Петербурга достаємо. Ми достаємо вже ударними дронами до 2000 оленя, до їх стратегічного озброєння. чим вони були дуже стурбовані і жалілися американців, що ми значит, наносимо удари по стратегічним бомбардувальникам, які є складовою їх ядерної тріади. І вони ж американцям жалілися, як так вони ж, тобто українці нарушують парітет ядерний, який там побудований між американцями і між ними. Це ганьба, і як би повпливайте. Ну, з нашої подачі американці відповідали, що не застосовуйте стратегічну авіацію своєї неядерної зброї. і Українці ну, деякий час. Будуть терпіти поки поки з щось вони не нароблять. Не, не Але в той час так чи інакше ми будемо э, розвиватися в розвиток, ми знаємо з вами інформація, що зробили дрон-ракету нову з е, кращими можливостями. Е, паляниця. Важко їм росіянам це е, е, подавати в ефір, тому вони заміняють це буханкою ми розуміємо, що як не слову це не зовсім так. А по тому, що себе представляє наша поляниця, вони найближчі ну вже відчувають. І я думаю, це в розбиток в масштабування відчують на собі ще далі. Так що тут десь виглядає на мій Єрмак привезуть в Вашингтон тот самий секретний перечень пріоритетних цілей на території Росії. Без ударов, по которым Киеву будет сложно изменить ход войны. Первый бесстрашный европеец при этом уже нашелся зовут Европейца Барель. Перед началом встречи глав МИД Евросоюза советник садовник призвал, разумеется, как он часто говорит во благо мира разрешить бить по России натовским оружием и привлечь авиацию НАТО для перехвата российских ракет.